Время поговорить о разнице, которую заметить можно сразу. Это качество исполнения. Просто послушайте, как квакает G502. Ну вы поняли. А теперь послушаем, как крякает Super Strike. Как я не пытался сжать новую мышь, она не скрипит. И это поражает. Я, конечно, привык к 502 и в повседневе не замечал этого. Но приятно, что мышь сделана качественно. Учитывая ее ценник, другого и не ожидаешь. Ну, а как ощущаются нажатия, это даже не передать. Их тупо нет. Меня это очень удивило и поразило. Больше никаких громких кликов на всю комнату. Любители тишины оценят. В целом только колесо громковатое, но крутить его очень приятно. Хотя с 502 это не идет ни в какое сравнение по удобству. Эх, жаль. Теперь Роск можно играть только на старой мышке.